Всем привет, с вами Сергей. Сегодня я вам расскажу о проекте Golden Birds. Что тут нужно делать? Первое, вы покупаете птиц, и эти птицы будут нести вам яйца. Далее яйца будут накапливаться на складе, и вы будете их собирать. И при этом яйца никуда не пропадут. Хоть собирайте их через месяц, через год, они будут там накапливаться. Далее, продавайте яйца и получайте за них серебро. И потом это серебро вы можете обменять на реальные деньги, либо покупать больше птицы, чтобы они вам приносили еще больше прибыли. Итак, зайдя на сайт, вы проходите простую регистрацию. Так, выводите тут свой почтовый ящик и капчу. Далее вы жмете «Продолжить». Далее вам в почтовый ящик приходит письмо активации, вы там делаете все по инструкции и регистрируетесь. После того, как вы все сделали, вы можете войти в свой аккаунт. Как мы вошли в наш аккаунт, нас перебросит на такую страничку «Профиль». Теперь, с чего нужно начать? По идее, нужно начать с покупки птиц. На проекте существует 5 видов птиц. Это зеленые, желтые, коричневые, синие и красные. Они различаются по стоимости и своей плодовитости. Чем больше плодовитости, тем больше вы получаете денег. И сейчас я вам расскажу два способа, как начать зарабатывать на этом проекте. Можно начать зарабатывать с вложениями и без. Первый способ — это зарабатывать с вложениями. Вы заходите в пополнение баланса тут внизу. Далее вы можете пополнить баланс от 1 рубля до скольки хотите. Например, я хочу пополнить баланс на 100 рублей. Вы жмете «Пополнить» и далее пополняете через предложенные вам сервисы, электронные кошельки и всякие банковские карты и так далее. Так, забыл сказать то, что проект Golden Birds работает через платежную систему Payeer. Но мне, в принципе, легко зарегистрироваться. Вы жмете «Заказать выплату» и можете тут посмотреть даже видеоурок создания счета в Payeer. И также видеоурок о выводе средств из Payeer. Так, я показал вам первый способ, как зарабатывать на этом проекте, это вложить деньги. Теперь второй способ. Второй способ — это начать зарабатывать на этом проекте без вложений. Для этого на этом сайте есть ежедневный бонус. Каждые 24 часа рандомно у вас попадается от 10 до 100 серебра. Вы жмете «Получить бонус». Тадам! И мне 11 серебра перешло. И на это мы можем купить ничего. То есть самая дешевая птица — это 100 серебра. И потом еще можно участвовать в всяких конкурсах. То есть вы можете нажать на видео. Далее отправить сюда видео. То есть снять видео по проекту этому. И отправить сюда видео. Если ваше видео примут, то вам администратор проекта даст 35 тысяч серебра. И вы на 35 тысяч серебра сможете купить одну синюю птицу и 2 коричневых. Так, после того, как вы приобрели птиц, вам нужно заходить на склад яиц. Далее вы жмете «Собрать все». Заходите в продажи яиц. Далее жмете «Продать все». И мы заработали 601 серебро. И 30% от этого серебра нам пошел на наш баланс. То есть вот, это серебро для покупок птиц, а это серебро на вывод. Сейчас я вам покажу, как вывести средства из Golden Birds. Жмете «Заказать выплату». Далее тут вводите, сколько серебра хотите вывести. То есть 1 рубль — это 100 серебра. Так, вводим сумму 67 рублей. Как вы видите, я тут уже производил выплаты. Вот. Можете посмотреть, проект выплачивает, не обманывает. Даже сейчас зайду в свой Payeer кошелек. Выплата идет на Payeer кошелек. После этого вы можете вывести на любой удобный вам электронный кошелек, либо банковскую карту, не знаю. Потом, в общем, вы можете после вывода средств из Golden Birds на Payeer кошелек, вы можете потом вывести на Kiwi кошелек, Яндекс Деньги, Payza и многие прочие платежные системы. Итак, как вы видите, в моем кошельке Payeer сейчас 375 рублей. Я хочу вывести из Golden Birds 67 рублей 80 копеек. Я жму «Заказать выплату». Выплачено. Теперь мы тут обновляем страницу. Выплата происходит моментально. И у нас уже 442 рубля.
76 копеек. Как видите, проект выплачивает деньги очень моментально и без всяких задержек. Ну вот и все, вроде вам рассказал самое основное об этом проекте. Всем спасибо за просмотр, регистрируйтесь, зарабатывайте тут. Всем спасибо, всем пока.